ISO. Play. Здравствуй, друг, с тобой канал Play, и да, мы продолжаем симулятор рыбалки хоррора, название Outfishing, название называется, что-то забыл, надо было посмотреть. И да, в прошлой части мы ловили рыбу, очень большие рыбы ловились, да, 1 килограмм, там все дела. В итоге ночью, почему-то когда ночь наступила, нам подложили вот тут фоточку. Это странно, кстати, то, что фотку какую-то подложили. И да, когда я ночью заходил, почему-то я лампочку не включил, хотя была вот у меня тут фонарь, есть же лампочка. И он сейчас сказал, то, что нужно пойти на завод старый, где сирена звучала. Постой, у меня почта? Кто-то издевается надо мной или помогает? Купи холодильник, термобокс в магазине. Холодильник? Типа у нас появился холодильник? Холодильный контейнер. Ну, я не знаю, кстати, это помогает нам кто-то или издевается. Строительные книги. Холодильный контейнер. Вяленая рыба. Набор для ночники моста. Начинки? Начинки? Починки? Починки, блин. Подожди, я что, все время буду сейчас вот это держать, что ли? Можешь ты удочку поставить? А, я просто могу лопат ходить. Ну, это странно, конечно же. Ну, давайте порыбачим тогда и купим, чё бы нет. Но мне сказали, что нужно идти, короче. А, кстати, а кто там? Кто это? Видите это? Тот мальчик. Я его знаю. Кто это? Отремонтирую мост. Старый завод, вот он, пойдемте. Пойдемте, сегодняшний день это приключение. Посмотрим старый завод, что там есть. Кстати, выносливость очень долго тратится, это круто. Нам, походу, придется бежать долго. Пока что непонятно, но, походу, связано с мальчиком что-то. И его детстве. Что это, можно собрать? А, понятно, это копать можно. Давайте посмотрим. Это что это вообще, кстати? Это не завод, да? Или это завод и есть? Или это внутрь завода как-то? Я не знаю, это охранное. Я, кстати, не знаю, где завод этот старый. Он же даже мне не сказал, куда мне идти. Двери эти не открываются. И он мне ничего не говорит. Это не открыто. Пойдемте тогда вперед, вот так. Я не знаю, кстати, где завод находится, и это странно, то, что он мне сказал на завод пойти посмотреть. Кажется, скоро пойдет дождь. Я не знаю, мне кажется, это забор бесконечный. Это забор бесконечный, но по идее это и есть завод, наверное, потому что забор не просто так ставит. Что там? Есть там что-нибудь? Там вроде ничего нет. И, кстати, там что это? Нету ключа, да, получается? Я не знаю тогда. Камень, конечно, есть. Ну, толк-то какой. Ну нет, толку нету. По сути, я сюда не могу еще зайти. Я не знаю, про какой он старый завод сказал. Это странно. Ну, посмотрели, что-то немножко... Короче, походили, получается, так? Или что это такое? По кругу сделали? Старый завод я не вижу. Может быть, с этой стороны? Ну, не знаю. Кстати, у меня вот это автоматически открывается. И это звук издает странный. Ну, тут старого завода нет, да. Ну, в этой стороне что-то есть, кстати. Я не вижу старого завода. Хотя вон там есть что-то. Может быть, это вон и есть завод. Большой что-то, кстати. Ну, сегодня у нас обследование. Мы будем исследовать мир. Давайте тут посмотрим, что это. Тут тоже какое-то рыбацкое, да, получается, это избушка рыбацкая. Что это за звук? The fruit. The fruit.
Новый документ на один пропавший человек. Открыть журнал. О! Как, что это за кнопка такая? Вот, аж. Купи холодильник, термобокс в магазине, доберись до старого завода. Отремонтируй мост. По идее, я должен был, наверное, сначала купить, да, холодильник, а потом пойти. Потому что не зря же он первым пишется, или это насрать на это? Доберись до старого завода, я не знаю. Можно ли сначала добраться до завода, а потом рыбу ловить? Просто уже, не? Давайте посмотрим. Это и есть старый завод. Не, это не завод, блядь, это трактористы тут. Это еще ЗИЛ. Это трактор. Кстати, трактор вроде какой-то из будущего. Ну, типа трактор это какой-то американский трактор, не такой. А ЗИЛ почему-то... Шестерка вроде бы, да? Или BMW, я не знаю, похож на шестерку и на BMW похож. Я бы не сказал, что прям что это. Собрать. Ты, блин, что ты собираешь? Подожди. Вот же. Собрать. Банк энергии. Ну, не зря пришел. Не зря пришел. Только вот это как взять? Блин. О, письмо нашли, как его это. А, кстати, я не знаю, как его открыть, чтобы вот это читать. Мы как-то находим что-то. И, кстати, ночь уже наступает, музыка какая-то странная пошла. И завод мы все равно не нашли. Пойдемте дальше, обратно. Попробуем все-таки купить холодильник, а потом вернуться сюда. Музыка такая, как будто из DayZ какой-то, я не знаю. Типа, как будто ощущение, что это какое-то выживание играешь. И сейчас какой-то чел выйдет, тебя ёбнет. Как в DayZ. Пойдемте порыбачим. Лучше рыбу ловить. Музыка странная. Ой, блядь, испугал. Я испугался почему-то. Музыка странная играет. Может быть, закончишь уже? Мне рыбу ловить надо. Надо заработать на холодильник. Мне кто-то помогает, либо реально издевается. Давай ловись. Ну, кто-то письмо положил. А до этого, после этого, получается, мне кто-то письмо уже отправил. Не письмо, короче, фоточку положил на мою кровать. Если кто-то хотел меня убить, мне кажется, он меня сзади подошел бы и ёбнул бы уже. Так что это не так. Кстати, выкиньте. Ты маленькая рыба, я хочу большую. Нет наживки. У меня много их, не бойся. Полюбас, ты $3 какой-то стоишь. Музыка это бесконечная, она страшная. Типа из-за дождя, что ли, играет. Вот это мы быстро словили. И, кстати, она 4 килограмма весит. Охренеть. Вот это продаем сразу. 4 килограмма. Это очень много. Это очень много денег. Это 10 сразу, прикинь. Мы сможем купить уже холодильник. И, кстати, рыбу вот эту возьмем. Ой-ой-ой, прыгает. Смотри, прыгает рыба. Я чуть не потерял рыбу, охренеть. Оказывается, туда если положить, то нужно быть осторожным, потому что рыба умеет прыгать. Кто это, блядь? Что это, блядь? Опять играет. Вон завод. Вон там, оказывается, завод. Мне нужно как-то обойти его. Но мне для этого нужно мост построить. Потому что вода тут. Нахрен. Спать идем. Только что кто-то был тут. И это страшно, да. Это страшно. Свет включаем и спим. Я еще не устал. Это как это? Я не хочу рыбу ловить. Ну ладно, давай покупаем тогда холодильник. Ты еще не устал, но можно зато купить холодильник. А кто это приносит нам, кстати, вот это? То, что я покупаю. Это должно помочь. Теперь ты можешь открыть контейнер-холодильник и хранить там свежий улов. Однако некоторые рыбы не подходят для хранения в него. Офигенно. Удерживайте, управлять рыбой холодильник. Экипировать холодильник. Что за буква Ч, блин? Почему он по-русски пишется?
Удерживать, опустить контейнер. Типа... А зачем хранить рыбу, если я могу его сразу... Если я могу сразу продать? Опустошитель контейнера. Типа имеется в виду то, что я могу поймать рыбу и потом сюда положить? Ну, типа потом туда пойти и выложить все, да? Ну да. По идее, это и имеется в виду, наверное. Наживки нет, давай половим рыбу. Нам пофиг, вон там, кстати, мальчик за нами следит. Так что не бойся, не боимся. Мы не боимся ничего. Кстати, завод вон там оказывается. И думаю, для этого мост нужен. Рыба ночью вообще не ловится. О, ловится все-таки. А тогда почему-то не ловилась. О, леска, леска хочет рваться уже. А вот почему? Я уже прокачал железку, по идее, да? Рыба уже должна нормально ловиться. Охренеть, 7 килограмм! Открыть контейнер. Конечно. Давай вот сюда. Ловим дальше. Кстати, большая рыба ловится на червя. Нам не страшно. Кстати, вот сейчас страшно уже. Голоса пошли уже. Но мы ловим. Мне кажется, меня не убьют же ночью, если я буду ловить рыбу. Или убьют. Ах, леска сорвалась! А что делать? Леска сорвалась. Да как это? А леска-то сорвалась, все. Энергия. Дай попробуем энергию один раз попьем. А что он дает, типа? Бежать можно будет? А, понятно, да. Я могу бежать, типа, без промаха, без остановки. Кстати, у меня леска порвалась. Что мне делать? Бля, у меня денег-то нет. А как? Вяленая рыба. Как это? На. Хоть я не знаю, я смогу купить леску хоть ужасную просто. Дальность заброса. Дальность заброса? У меня-то лески нет. Ну давай купим. Строительная книга. Бля, мне нужна строительная книга, по идее, наоборот. Короче, поспать надо, мне это звуки мешаются. Надеюсь, тут никого нет. Вроде никого, спим. Сейчас, короче, подумаем, а то вот эти звуки мне мешают, и я думать не могу. Короче. Ой, блядь! Кто-то стучит нахуй. Что это было, черт побери? Кто у двери? Кто там, блядь? Эй! Кто там? Ты кто, блядь? Кто это оставил здесь? Эй! Короче, кто-то постучал мне в дверь ночью и мне карту оставил. Карта находится в укрытии, известные точки рыб также отображаются в журнале. Слышу, будто кто-то ругается. Я тоже слышу это, да. Че, мне туда идти, типа? Не стоило бы, наверное, идти туда. Ну там что-то происходит, давайте посмотрим. Но мне кажется, это бредово. Я умру просто сейчас. Я не хочу, чтобы меня сейчас видели. Жесть, как это так? Здесь не должно быть людей. А это кто тогда? Ох, бля. Что? Ёбаный рот. Где рыба? Мне рыбу нужна. Кстати, эта дверь, походу, ночью только открылась. Больше никак не открывается. Лагает, кстати, зависает. Я не знаю почему. Оптимизации плохо. Кто это? Ой! Ну так, не страшно прям было. Что это? Я все краду. Содержит подсказки о рыбе, которой он связан. Информация добавляется в ваш рыболовный журнал.
Вот это странно и пошло. Теперь я должен копать? А что я должен копать? Тут, что ли? Ну, давай. Надо копать или нет? Господи, что это за тварь? Я не знаю, что это, братик. Выбрасывай. А что, выбросить нельзя? А что я должен делать с ним? Я не понял. Ну, я не знаю, выбрасывать нельзя. А, сюда можешь положить? Нет? Ну, мне ничего не говорит. А, кстати, вон меня обвели, куда-то идти мне надо. Пойдем. Кто это? Что-то говорит, не используй это. Как это? Ужас! Это должно быть так? Рыбу ловим ночью на сердце? Ну, это сердце быка. А что мы словим сейчас? Леска-то порвалась. Теперь я должен копать? Бля, леска порвалась, не нужно было... Охрененно! Не нужно было леску ломать. Это мы смотрели. Это мы смотрели, да. Пойдем, пойдем, пойдем быстренько. Сейчас покопаем. Сейчас покопаем рыбу. Да, давай. Сейчас мы словим его. Может, это охрененная рыба какая-то жесткая слишком. Ну, она поет. Это кит какой-то. 2 килограмма свистун. Это жуткий звук. Он зовет что-то, кого-то. Я должен избавиться от него немедленно. Короче, это очень ценная рыба, походу, но она зовет каких-то монстров и меня могут убить. Быстренько надо продать ее. О, тут следы уже остались. Охренеть! Эй, вы что сделали с моим холодильником? Фух. Это точно был необычный улов, значит, есть другие. А сколько стоит-то? Надо вернуться в постель. А сколько стоит рыба? А сколько стоит эта рыба? Я не понял. Ну сколько-то стоит же эта рыба? Нам не сказали этого. Глава 2. Где живет дьявол? Это водяной? Живет в воде. Кто живет в воде? Дьявол? Мне не стоило возвращаться. Мне кажется, ты как будто сон видел какой-то. И, кстати, удочка где моя? Конечно, кайф, когда нету монстров. Ну, это что-то... Это необычное, да? У нас $1. И, кстати, закуски. Тихой воды. Тоник тихой воды. Наживки. Ломтик осьминога. Охренеть. Вяленая рыба. У меня $1, кстати, есть. Давай купим. Купим вяленую рыбу и попробуем. Кстати, вот завод, да? Получается, это старый завод. И мы туда не можем никак попасть. Кроме того, как построить мост. А чтобы строить мост, нам нужны деньги. А чтобы деньги были, нам нужно рыбу ловить. А чтобы рыбу нужно ловить, нужна вяленая рыба. Сейчас мы словим полюбас огромную рыбу. Хотя, я не знаю, ну, все вот говорят, что типа рыба находится там в середине, да? А на самом деле рыба вот находится вот тут в краешках. Так что мы сейчас полюбас словим огромную рыбу. Тянуть. Ну, большая рыба должна быть, очень большая. Она потому что леску прям рвет. Мне кажется, я ее вытянуть не смогу. Музыка, конечно, кайфовая, но она очень мало играет. Тут музыка очень мало играет, именно вот такие красивые. А жуткие они больше играют. Вообще захотелось тупо рыбалку поиграть.
Охренеть, эта рыба, конечно. Смотри, что делает. Я не смогу вытянуть это. У меня леска рвется. У меня, походу, вяленая рыба это еще не для меня. Может быть, она как-нибудь устанет, но я что-то маловероятно не думаю, что она устанет вообще. Нужно тянуть вроде как-то вот так еще помогать. Типа не просто стоять. Ну да, видишь, оно больше... Когда тянешь, оно больше начинает работать. Мы поймали все-таки, да ладно. Блять, ты что, издеваешься? Я столько вытягивал, 400 грамм? Ёбнутый, что ли? За вяленую рыбу обычная рыба попалась, которую я могу бесплатно? Да это смешно. Да это реально смешно. Сколько, кстати, стоит? 8 долларов вроде бы стоило. Давайте купим. Сделаем вот это. Нормальная рыба ловится вот на них. Мальчик смотрит на нас. Привидение какое-то. А мы ловим и рыбу. Продолжаем. Как будто не существует вот того чувака. Эй-эй-эй-эй. Короче, я научился рыбу ловить. Вот так тянуть надо. Все время мышкой двигать. Он устает так быстро. И когда тянет туда, я уже тяну его направо. Когда он направо тянется, я тяну налево. И это работает, кстати. Бля, я зачем купил холодильник? Что, бегать так? Ну, не знаю, так удобнее, как будто кажется. Я в холодильник буду класть большие рыбы. А вот такие маленькие рыбы. Ну, блин. Зачем? Вот, например, тут нету рыбы, да, пузырей нет. Ну, типа, по идее, рыбу словится сейчас все равно, или оно работает все-таки вот когда по пузырям? Это странно, конечно, если она по пузырям работает. Это бредово. Вообще ничего не ловится. Да ни хрена. Давай сюда тогда. Где пузыри? Походу там более... Да, все-таки где пузыри рыбы есть, а где не пузырев нет, значит рыбы нет. Это странно. Это, конечно, немножко странно. Давай, ловись. Ну, я не знаю даже. Давай, открывай. Открывай контейнер. Да, маленькая какая-то. Положим. Ну, на анимации вот эти долго они. Я даже не знаю, лучше бегать и очередной раз вот так не делать. Просто бежишь туда. Все равно анимации такие, что ты половину уже пути добежал и обратно пришел. Надо ли оно того? Не знаю, стоит ли оно того. О, 6 килограмм. Вот это охрененная рыба. Положим. Кстати, тут нету вот этого, то, что типа на червяка ловится другая рыба, на то другая. Тут, блять, вообще насрать. Тут на вяленый рыбу словилась маленькая 400-граммовая рыба. Это вообще издевательство уже. Вот там пузыри есть, почему не рыбу не ловится? Ну, давай подождем. Как будто я, знаете, удочку реально держу. У меня рука аж устала уже. О.
Но мне игра нравится. Прям она хорошенькая. Там еще истории есть какие-то с хоррором связанные. Куда-то нужно ходить, там на завод, все дела, домики какие-то. И еще рыбу ловишь. Это, ну, это прекрасно. Это что-то новое. Ну, как это новые? Для меня новые, может, для кого-то не новые. Так что не надо тут. Ну, для меня, да, новые какой-то. Сейчас вечер наступает уже. Половим. Ну и... По идее, должно еще ловиться рыба. Ну, ночью тоже ловилась, так что нормально. Вон пузыри идут. Блин, опять там это звук. И птицы летят туда. Смотрите, небо какое охуенное. Прикольно. Но рыба не ловится. И это беда. Туда птицы летят. Я не знаю, вам видно ли, вон там рыбы, птицы летят уже. Прям ночь наступила, и я прям спать захотел. Ловим. Прям жестко вот это. Прям дергает меня. Или у вас большая рыба должна быть. Вот смотри, как он тянет, да? В итоге там маленькая рыба окажется. Ну, блядь. 200 грамм, ну это же пиздос. Ну это же мало. Это вы что, издеваетесь? Да, короче. Если что, если падаешь, то пофиг. Если падаешь, то ты выиграла эту жизнь. Если в воду упадешь. Она пока что тут. И она упала, да? А, еще не упала. Ну, если упала, то выиграла она жизнь. Просто она 200 грамм, ни о чем. Не знаю, стоит ли она того. Мне кажется, не стоит. Вон рыба мимо проплыла и ни хрена. Вот собака. Чё ты плывешь? Иди туда. Там вкусная еда. Сочный опарыш. Большой толстый опарыш. Шашлычок. Шашлычок не хочешь, что ли? Вот смотри, все плавают возле этой хрени, и никто не ест. Спасибо! Спасибо! Офигенно. Вы что, издеваетесь, что ли? Ловитесь кто-нибудь. Что за музыка пошла? Типа... О, смотри, смотри! Эй, ты кто? Мужик. Какая-то хрень вышла. Не пофиг на него. Мне рыбу не ловится. Зачем я выбрасываю далеко, если я могу вот тут ловить? Ну, он тоже ловит рыбу, чё бы нет. Чувак живет под водой, может быть, это какой-нибудь... Водяной, я водяной. И тоже рыбу ловить пришел. Компания для меня. Не один ловлю. Зато вижу, что со мной еще один чел. Ловит рыбу. Кстати, ни хрена этот опарыш не работает. Не знаю, мне бы червяка найти. Можно червяка? Кстати, нет чертежа. Чертежи можно купить в магазине, понял. Червяка можно купить в магазине? Кстати, смотри, какие опарыши. Светящийся червь. Офигеть. А ночью-то другие черви какие-то попадаются. Охренеть, я даже не знал. Просто прикинь, для прикола сейчас покопал. Это круто. Давай вот тут покопаем. Хотя, не знаю, разные земли, да, в разных местах, может быть, поработает. Не знаю. Тут вообще ничего нет. О, светящийся червь, это очень круто. О, монета. Да ладно, один с монет? Ты издеваешься? Я один с монет нашел? Это же очень много. Зачем я хренью маюсь тогда? Мне надо монеты искать. А что ты боишься-то? Что у тебя сердце стучит? Спать типа надо? Ну давай, пойдем спать. Типа у него мозг кипит. Свет включи. Дверь закрой. Включи свет. Все, спим. Он устает, да, он ночью не должен. Он типа, ну зато червяков мы собрали, вот эти
Светящийся, это жестко должно быть. Короче, может быть, ночью можно, чтобы ночью, типа, как-то сидеть, посидеть, может, фонари какие-то, может будет купить, покупать лампочки. Я, конечно, ну, не уверен, но вдруг. У нас, кстати, много рыб, давайте продадим. Ты, блядь, издеваешься? За все это 8 рыб подали нам? Ты ёбнутый? Это все. Там одна рыба только 8 стоит, ты ёбнутый. 30 штук. Ну, хотя, по идее, вроде бы нормально дали. Короче, строительные книги. Наживка, строительство. Нам нужен набор починки моста. Покупаем за 6. Наживка, вяленая рыба. Нахрен надо. Ломтик тоже не надо, наверное. Купим на всякий случай бездня энергии, да? И инструменты. 23, короче, у нас. Купим еще прочность лески, наверное, все-таки. Сила катушки. Сила катушки давайте купим. Она нужна нам. И дальний заброс все-таки еще одну купим. Все, у нас деньги закончились. Кстати, еще 5 штук осталось. Че бы нет, вот этот ломтик осьминог купим. Наживку. Кстати, давай еще вот это. Все, у нас деньги вообще полностью закончились. И мы можем строить мост, кстати. Чертеж есть. Набор починки 2 моста. Набор для починки. Набор для починки $2 стоит? А у меня денег нет. Да, охренеть! Я все под деньги потратил. А мост, чтобы строить, нужны деньги. Это беда. Давайте попробуем половить тут, смотря на пиздюка. Хотя вон там какой-то дым идет, и это странно. Походу, какой-то рыбак, может быть, живет там. Я сломал игру. Я ловить начал тут рыбу. И это 9-килограммовый. Это очень большая рыба, очень большая. Открываем, кладем в холодильник. Давай еще ловим. Да, вот, кстати, давай вот на это. Или это ночная рыба только ловится. Я не знаю, давайте попробуем. Но мне кажется, днем оно не ловится. Ночью, наверное, ловится эта светящаяся рыба. Ну, сейчас посмотрим. Я, кстати, сейчас вдаль могу кидать уже. Не ловится? Не, мне кажется, это ночью ловится эта рыба. Ну да, это для ночных. Он же не зря называется светящийся. Короче, давайте попробуем продать рыбу, да, попробовать построить дом и на этом закончить, но продолжить в других сериях, в других частях. Ну, вы поняли. Ну, 6. Ну да, 2. По 2 моста могу построить, наверное. В следующей серии построим мост. Теперь я знаю, как строить это. Ну, мне кажется, на этом потом игра закончится. Так должно сработать. Вперед. Еще шаг. Примерно на середине. Короче, да, немножко осталось, и мы половим уже. Так что закончим в следующей серии. А так, всем большое спасибо, что вы посмотрели на мое видео. Всем большое спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал обязательно. Комментируйте. Комментировать надо. Комментировать надо. Мне это очень сильно помогает. И увидимся в следующей серии. А всем пока-пока, ребятки.